Конечно, вряд ли я здесь найду своего товарища. Здесь? Дела. Ого. Дамы и господа, приветствую, с вами сэр Холмс, продолжаю прохождение Morrowind Tamriel Rebuild. Нахожусь я сейчас в старом Эбенгарде, который я, так знаете, заочно окрестил сердцем мира, ну не прямо мира, наверное, континентальной части Morrowind'а, потому что пока что это такой самый притягательный культурный центр, в котором я бывал за все прохождение. Вот, и здесь можно очень классно сбывать много-много всяких товаров ненужных. Что, кстати, я сделал за кадром между сериями. У меня на балансе уже 250 тысяч септимов. Надеюсь, я когда-нибудь найду, куда их вложить. Вот, кстати, да, я хотел спросить. Обычно я делал это на ваших глазах, эту сбыв добычи производил. Вот, вы помните эти коротенькие вставочки, где я просто показываю, кому и что я за сколько продаю. Вот, но я подумал, что, возможно, вам это не интересно, так как вы это много раз уже видели, это все очень сильно повторяется. Вот, хотел бы узнать ваше мнение, вот, буду рад, если поделитесь в комментарии. То есть вставлять это все или вот также просто вам приводить главный итог, делать это все за кадром. Вот, и также за кадром выложил тут некоторые штуки, которые нашел в своих путешествиях сюда, в свой схрон. Например, вот этот меч. Вот пока продавал штуки, выкупал другие, выкупил вот этот дьявольский кротокрабовый шлем, который выглядит весьма брутально, хоть я не могу его надеть. Решил, пусть постоит здесь красиво. Вот, тут лишние всякие интересные амулетики, колечки. Да, и всякие поэмы там, может, когда-нибудь я их тоже озвучу в рамках других книг, которые озвучиваю на канале у себя из серии древних свитков. Так, это вроде все по поводу схрона. Вернусь к планам, которые по-прежнему у меня в приоритете. Это вернуться в Акамору с помощью телепортации и вступить в гильдию бойцов. Если пустят, конечно. Посмотрим, что они там мне предложат. И второй план — это продолжить исследовать эту местность рядом с Акаморой. Я все еще помню тот мост, по которому я хотел пройти, посмотреть, что за ним. Вроде все. Вот, но прежде чем отправимся туда, в Акамору, то есть, я нашел следующую книжку для озвучивания. Это тоже книжка Project Tamriel Rebuild о элементальных Daedra, или элементарных. Вот. Кому интересно, можете пройти по подсказке справа вверху, где мы вместе с вами ее зачитаем. И книжка это про эксперименты над призывом холодного этого элементаля льда, или что-то забыл, каких морозный атронах, короче, вот. И там затрагиваются такие вопросы, как происхождение маны, в принципе, или магики, как там это называется. Вот, так что, знаете, с озвучиванием и тем более с переводом таких книг трудно не углубиться в лор древних свитков, что меня тоже радует. Ну, собственно, Акамора. Я ж вспомнил, я не все драгоценные камни продал. Сейчас вернемся. Тут как раз вот алхимик, который очень меня любит.
Держи всякие. Жемчуга всякие. Так. Мне казалось, у меня больше драгоценных камней, нет? Ну, ладно, в любом случае. Так, подожди. Может, тут что интересное есть? Ничего интересного. Да, в общем, рад погружаться в лор, а рад переводить эти штуки. А так я смогу пройти в гильдию бойцов? Или это чей-то опять особняк? А, это клуб шахтеров. А чё так все пусто? Слушайте, это так и должно быть пусто в клубе шахтеров, ребят. Мне это кажется странным. Если кто-то в курсе, буду рад, если подскажете. Это, может, я баг свалил, словил какой-нибудь. Тут кладовая, ладно. Ну, может, они все работают, просто я не знаю. А, вот она, гильдия. Оборотный, болотный брат. Земли с чем-то там. Так, как я могу тебе помочь? Расскажи о себе. Кузнец и подмастерье гильдии бойцов. А, сундук со снаряжением. Так, а как вступить? Ну, с ним о вступлении, похоже, поговорить нельзя, зато можно поторговать, что приятно. А, вот у него есть молоток, так я куплю его. Что-то рассказывает про две мирские руины. Выглядит как будто бы сделаны из золотого металла. Они вообще-то опасные. Частично от того, что старые гномьи механизмы все еще у них работают. И всякие штуки там нехорошие прячутся. Угу. О. Упоминает, кстати, гномьи руины за призрачным пределом, говорит, слышал, что вампиры тоже их любят. Окей. С кем можно поговорить про вступление? Тут вообще можно к вам вступить? Ты просто воин. Ты, наверное, тоже, но я работаю с новобранцами. Если ты хочешь присоединиться в гильдию, тебе следует поговорить с с кем? Лалалво на нижнем этаже. Хорошо. Можно потренироваться. Кстати, очень неплохо. Так, ловкость, сила. Ловкость, сила, да? Можно, да, можно. Очень бы неплохо было потренироваться. Мастер сверления. Дрелмастер. Так, на нижней этаже лал... Я уже забыл, как его зовут. Лал. Здравствуйте.
стойки при драках ножами. О, ничего себе. Так вы женщина? Лалво. А еще и Данмер. Добро пожаловать в филиал гильдии здесь, в Акаморе. Мы принимаем контракты и нанимаем людей, которые не прочь совершить кое-какую работу. Ты здесь, чтобы присоединиться к гильдии? Вообще, да. Ну, ты выглядишь так, как будто можешь за себя постоять. Но прежде чем я тебя приму... Возможно, ты хочешь взглянуть на кодекс гильдии. Наверное, это кодекс, да? Или ты хочешь сразу вступить? Давай почитаем кодекс. Твои обязанности здесь... идут, наверное, на пользу твоим покровителям и братьям по оружию, скажем так. Что бы ни случилось, сохраняй свою честь и отвагу. Держи свой разум в чистоте и во внимании, и никогда не поддавайся на какие-то уловки тех, кто слабее тебя. Как член гильдии ты можешь использовать наш сундук со снаряжением. И это будет считаться предательством, если ты подерешься с кем-то или украдешь что-то у других членов твоей гильдии. Но если ты нарушишь эти правила, ты должен будешь поговорить, по меньшей мере, с хранителем гильдии, чтобы восстановить свой ранг. Сможешь ли ты придерживаться этих простых идеалов? Да по-любому. Ну так. Теперь ты, Холмс, помощник гильдии бойцов. Трудись на славу, следуй приказам, и все у тебя получится. А также не стесняйся спрашивать, если посчитаешь, что ты достоин повышения. Ну, пока еще повышения я, наверное, не достоин, я еще ничего не сделал. Давай немного, может, поболтаем, прежде чем поручишь мне что-нибудь. Классное имя, конечно, у тебя. Говорит, я Лалал Вайрана. Хотя я была стражником здесь, в Акаморе. Теперь я состою в гильдии бойцов уже кое-какое время. Большинство своего боевого опыта я получила как член городской стражи. Моя сестра и я. Ну, у нас были хорошие времена вместе, но мне как-то не по себе стало в башне стражей. Я думал, что ее сестра выдавала мне квест на поиск как раз этих паучих Даэдра. Помнится, что-то такое было. Все. Лалал Вайрано, глава гильдии бойцов Акаморы, ее сестра, глава городской стражи. Ничего себе, женщины поднялись тут у вас. Боевые бабы. Может, еще что интересного расскажешь? Я хранительница гильдии бойцов. Ну, наверное, это переводится как хранительница. И я бы подумала дважды. Прежде чем лезть в додрические руины,
без парочки там другой зелий и свитков. Ну, я тут как раз к вам и вступаю, потому что меня тревожат немного все эти доэдрические руины вокруг, Акаморы, спрятанные с кучей паучьих доэдр. И я подумал, что для меня у вас найдется работенка какая-нибудь точно. Южная часть Мифаланских впадин. На севере лежат земли Тилвани. Так, у нас Данакафел. Да, Данакафел еще я хотел сходить, вот что. Да. И допродать надо еще будет свои штуки. Свои камушки драгоценные. Лор Моровинда? Ничего интересного. Так. Требования. Гильдия делает ставку на силу и выносливость. Стюарды принимают только тех, кто неплох с длинными клинками, топорами и дробящим оружием. Я ничего не умею в этом. Они должны также знать, как блокировать удары и драться в тяжелой броне. Ничего не знаю. Также должны уметь ремонтировать вещи и поддерживать в состоянии их броню. Ну, в принципе, я начал всему этому учиться потихоньку. Жалко, что копия у вас не в почете. Ладно, посмотрим. Ну, заодно мотивация прокачать что-то из этого. Ну, давай, что там у тебя по поручениям? Прости, помощник, то сейчас у меня для тебя ничего особо нет, но спроси Амиро. У него, кажется, была какая-то работа. А потом приходи обратно. Возможно, у меня появятся подходящие контракты к тому моменту. Окей, спасибо. Мне интересно. Угу. Так, по параметрам я подхожу. Ну... До подмастерья, в принципе, несложно прокачаться там. Не такие уж большие требования к навыкам конкретно. Амиро. Привет. Лалалба уже сказала мне, что ты присоединился к гильдии агента. Если ты готов, дай мне знать. Да, я готов. Некоторое время назад я поручил эту работу Хазгубу Грохазору, помощнику в нашей гильдии. Ревас Баларен, владелец таверны посредине, неподалеку от Акаморы, сообщил о том, что посетителей кто-то грабит. И учитывая, что таверна достаточно популярна среди приключенцев, искателей приключений, в общем, это не тот тип приключений, за которыми они туда приходят. Поэтому нам нужно положить этому конец. Нарушители, предположительно, базируются где-то неподалеку от таверны, в пещере под названием Сираносит. Красивое название. Давненько уже не приходило никаких новостей от Хазгуба, но сообщения от Ревас Баладрен продолжаются. О грабежах, очевидно. Твоя вторая задача — это найти Хазгуба. Так, расскажи про Хазгуба мне. Но я дал ему те же поручения, что и тебе, поэтому тебя следует искать где-то рядом с этой таверной. В гостинице, то есть это. Ну, в общем, походить там, где он предположительно мог бы пройти. Ну,
Возможно, ты найдешь его в пещере. Но я надеюсь на лучшее. Ну, вообще, да, наверное, целесообразно сначала в пещеру наведаться. Потом уже искать где-то в окрестностях. А про пещеру расскажи. От гостиницы посредине направляйся на восток. Но... держись севернее Пепельного холма, на котором располагаются руины Аркнтлефт. Ага, две мирские, значит. И в конце концов ты увидишь вход в пещеру. В подножье скалы. И вот там-то как раз и видели этих преступников в последний раз. Но будь осторожен, если Хазгубу это не удалось, вряд ли это будет легкой задачкой. Окей, спасибо. Так, а теперь я бы хотел... Прокачать что? Прокачать навык, отвечающий за силу. Это у нас длинные клинки. Давай, погнали. Тренируемся. Так, вот 5 раз и... Наверное, хватит. Сколько времени? Нормально времени. Я ж теперь могу у вас тут спать? Могу же? Вон сколько кровати у вас. А здесь что? Кладовка. Наверное, вот это, скорее всего, моя кровать наиболее неуютная, как у новичка. Так, ну вроде никто на меня не напал, никто на меня не донес за то, что я тут поспал, значит, видимо, можно. Так, ну, ладно, все, теперь моя забота это продать такие, наконец-то, эти... драгоценные камни лишние. И отправиться... этой гостинице. Да. Перед этим сам зайду в таверну позавтракать. И тут заодно же можно и продать это все. Так. Еще бы я нашел, где чего, куда тут. О, атлетику прокачал. Вот, понятно, наконец-то. Я уже второй раз в этой таверне бываю, и второй раз не могу найти, куда тут идти. Так, что на завтрак? Давай, по-любому. Ну-ка, тут у нас какие-то... Коловянский хлеб, давай. Хлеб и пару скатлов, наверное. Это, считайте, бутеры с сыром практически получаются. Чудесно. Так, и продать я хочу что? Кожу дедра? Не. Бриллиант. О, идеально. Блин, не хочет. Ладно. Ты смотри. На пару септимов сторгуемся. О, все. Покушано. Теперь можно и бандитов идти убивать. Не на голодный же желудок это делать, правда? Но прежде зайду сюда, продам камни все-таки. Ну, а точнее вот так. Сюда я могу продать только одну кожу доэдра в обмен, и то вон там на некоторые штуки. 3 бриллианта. Ну вот, остатки сюда. Вот так вот. Даже зелье здоровья у меня есть дополнительные теперь. Надо не забывать будет ими пользоваться. Вот. Ну а теперь двинусь к трактиру. К таверне. К гостинице, то есть.
Вот вообще у меня в планах было вернуться вот по этому пути. И продолжить исследовать те территории. Вот вообще мне сюда, но мне хочется немного тут повыше забраться на этом этапе. Да, и вот здесь тоже хотел полазить. Я это уже делал, вроде бы. Да, я там бывал, но это было давно, и я все забыл. Да, и вы, наверное, тоже. С тех пор, как я там лазил. О, ну, конечно, ты летишь ко мне, да? О. Утонул в камнях. Так, смогу ли я залезть сюда? Так, дальше дорога идет направо. Да я прям горный рейнджер, смотрите на меня. Я неплохо так прокачался для этой местности. Так, ого. Ну прям паркур. Горный паркур. Так, что там, белые крысы? Слушайте, интересный тут проход. Конечно, вряд ли я здесь найду своего товарища. Ты чё это? У меня есть камни душ для вас. Как раз. Это кто? Это мертвый орк. Но вроде не тот. Да, мой Хазгуб Грохазора это Дзрогул. Словарь для варваров у него тут. Кираса из кости тролля. О, смотрите, гоблинские наплечники у него. Да, я, как видите, тут частично вообще я не прав. Надо поменять снарягу. Частично в адамантиновых доспехах решил оставить так. Ну пусть качаются, средняя броня у меня. Спасибо, дружище. Это я заберу. Вы знаете, это мне напоминает недавно переведенный, изодранный дневник, журнал. Помните, возможно. Там герои тоже нашли в нем мертвого орка в пещере, которого грызла крыса. И тут такое же прям. Ну, мне кажется, он просто тут как бы оступился и свалился. Нате. Тут указатель. Это на данный КФЛ, да? Какие интересные тут места все-таки. Вы знаете, первое впечатление у меня от Акаморы и окрестностей было не очень, как-то некрасиво, неприветливо. Одни какие-то горы, скалы, совершенно не пройти. Ты друг или враг? А сейчас мне нравится, я начинаю видеть в этом. Здравствуйте. Логику.
А, ты даже подруга. Нет, друг все-таки. Варис Гулс. Варис. Привет Джорджу Мартину, да? Привет. Чё тут? А, ты пилигрим. Да, опасные тут места для паломничества. Ладно, бывай тогда, бывай, пилигрим. Пойду дальше искать своего орка. Другого орка. Одного нашел, да не тот, это орк. Да, на КФЛ туда, но мне пока что не надо в данный КФЛ. Так, у меня же есть куда ловить эту гадость еще, да? Ну, смотри, как прокусывает. А, Алита тоже поймаю. Не сработало. Непонятно. Все, всех поймал. О, Алит, кстати, самый дорогой из вас оказался. Все, и перезаряжаем. Тут же я был уже, да? Да, как, вот именно вот здесь вот я ходил, прям таки. Хорошо, мне сюда, значит. Ну да, понятно. И гостиница должна быть где-то уже тут поблизости прям. С копьем наперевес на них сгончу. Ну, кто знает, может этот орк где-то тут прилег рядышком. Как раз после того, как мне этот квест выдали. Да, тут поди, пройди еще. Так, ну что ж, вот она, гостиница. В который раз прихожу сюда. Пораспрашиваем. A visitor. What may I do for you? А, вот же он. How may I help you, Argonian? Вот этот орк. Да, ты меня нашел. Это очень великодушно со стороны мира, чтобы послать за мной поисковый отряд. Хотел бы я, чтобы он мне дал нормальное снаряжение. Начнем с этого. Это место полно ловушек, и они стреляют в тебя. Пока ты пытаешься вскрыть замки. А Мира, похоже, отнесся к этому, будто это проблема с вредителями какими-то, или насекомыми. Но скажи Миру, что ему не стоит обо мне волноваться. Я обратно в пещеру не полезу, по крайней мере, не для него. Ничего личного. Я просто пойду своей собственной дорогой теперь. Последний раз, когда я это проверял, я ничего не был должен гильдии, не так ли? Я не помню, кто это Тревос, но он где-то здесь. И какая у него роль? Вообще понятно, конечно, но мне интересно, что если я отвечу так. Следует ли мне сказать Ревасу, что ты должен был помочь ему с грабителями? Ай, не надсмехайся надо мной, он знает уже и так. Понятно. А вот и Ревас.
Что расскажешь? А, так ты этот владелец гостиницы. Понял. Давай-ка. Его послала гильдия, чтобы он избавился от бандитов. Но он прозябает здесь. Вот, такого-то другого лучше послали. Рассказывай, где это место. А, так ты из гильдии бойцов. Да, это та пещера, которую ты ищешь. Вход находится на северо-восток от входа в Аркендлефт. А дорог никаких нет. Тебе придется идти по пересеченной местности. Бандиты начали с ограблений в гостинице. И я жалею, что я не положил этому конец еще тогда, когда была возможность. Потому что сейчас они нападают на моих гостей. Прямо на дороге из гостиницы. Один из них — это маг, поэтому будь готов. У тебя также следует поговорить с Хазгубом, он там был. Да, понимаю. Спасибо. А что тут про картошечку можно спросить у него? Ага. Моя пряная картошечка, самая знаменитая среди искателей приключений. Так, ну-ка, картошечка. Я так-то уже, наверное, хочу снова есть. Второй завтрак. Где там у вас картошечка? А, тут... Оружие можно продать вам сюда, да? Нормально. Покупаем все. Замечательно. В продаже я не вижу картошечки. Наверное, можно поговорить про нее. Нет? А, все, обман ради классов. Никакой картошечки. Со специями. Там спайс, наверное, острая. Здрасте, здрасте. Ну, короче, ладно, спасибо. До свидания. На северо-восток это туда. Серьезно? Вот прям туда? Ну, дейдрический... Ой, Двемирские руины я вижу, вот. Так, надо еще раз почитать. Направляйся на восток, но держись севернее. Восток явно туда. О, здрасте. Помню, что я в прошлый раз вроде бы отсюда вылез. У меня сейчас складывается ощущение, что я мог уже зачистить, в принципе, это. Пещеру ранее. Ну-ка. А это еще что? Я не помню, чтоб я здесь был. Ну-ка, какая-то локация, которую я, похоже, пропустил в прошлый раз. Здесь? Дела.
Ого. Ну как? О, ничего себе. Ну, вообще, знаете, по описанию это место прям похоже на... Нападешь? Нет? Ты тихо. Be well, traveler. А что это за место у вас тут? Ничего себе. Be well, traveler. Дружище. А я отсюда смогу выбраться теперь? Вот у меня такой вопрос. Залезть-то я сюда залез, а вот вылезти. You seek information, Argonian? Евроса Сарандас, привет. Воин. Так. Ну ты не хочешь мне рассказывать, что тут у вас? Может, кто-нибудь другой? Сири. Привет, Сири. О. Вот здесь меня тоже могут потренировать. А я, наверное, и не прочь потренироваться. Так, ну судя по количеству тем, на которые с ней можно пообщаться, она разведчица. Да, действительно. Так, что-то интересное говорит. Большинство зверей в дикой местности не охотятся в одиночку. Так, наверное? А ты этого не будешь ожидать, но это касается даже скальных наездников. Если ты планируешь остановиться на месте на какое-то время, можешь их поподстреливать сколько тебе угодно, но оставь трупы прямо там, загнивать. Это может отпугнуть других, по крайней мере, на время, да? Вот так прям? Это прям механика такая игровая есть? Не слыхал ранее. Ну, ладно, она мне тоже, тем не менее, не сказала, что... Две мирские артефакты? Ребята, вы... Ну и да, она в полном комплекте две мирской брони. Вы действительно не хотите на меня нападать? Вы же контрабандисты. Greetings, Argonian. What can I do for Привет. you? Ну, у них даже тем для разговоров-то нет уникальных никаких. То есть, как будто они были задуманы, чтобы просто со мной сражаться. How do you do, How Argonian? may I help you, Argonian? Так, ладно, это бесполезно тыкать во всех тут. А ты ученая, да, похоже? Целительница. Все знают Джабашу. Something Так, я пока не вижу тут других проходов. И... Greetings to you, Argonian.
Деодрот паук. Мифала. Мирундагон. Мирунность, то есть так. Бедняга. Солнечное сплетение. В кишечник. И блин. Повреждением позвоночника, оба легких проткнуты и хедшот. И судя по его снаряжению, это был имперский легионер. Очень интересно. Ладно, теперь другой вопрос, как отсюда выбраться. У меня такое ощущение, что вот этой скалы здесь не должно быть. Ну, понятно, короче. Очень интересно, спасибо. Но, похоже, мне придется телепортироваться. Да, вот так вот. Ладно, с первого раза поиски орка, значит, не удались. То есть поиски пещеры. Ну, вполне можно это попытаться сделать снова. Вот, ну как бы то ни было, давайте на этом закруглимся, уже достаточно на сегодня. Вот, в следующем эпизоде продолжим поиски пещеры с бандитами и так далее. Исследовать эту местность весьма интересно. Вот. Спасибо за ваше внимание, просмотры, лайки, подписки и так далее. С вами был Сэр Холмс, Tomb Raider Rebuild. Пока-пока.